Всем привет, рад приветствовать на своем канале. Хочу внести такую тему, эксперимент фирм масел. Буду заправлять в русские автомобили, буду заправлять в иномарки. Вот в данный момент сейчас нахожусь в машине, буду менять масло на Castrol полусинтетику 1040. Масло разливное. Получается, не получилось. В прошлый момент заправлял калину, там с канистры было. Сейчас вот взял разливное, сказали типа то же самое масло. Будем смотреть, как будет кушать и будет происходить. Данная машинка, она вроде как недавно, в ней не знаю, что было залито. Масло было, вот прокаталась она где-то 1002-3 на этом старом масле. Расход масла не было, не кушало. Масло потемнело, конечно, от своего ресурса. Короче, будем смотреть. Поехали. Хочу зафиксировать пятнашку, на какой идет эксперимент, чтобы потом не было никаких сомнений. Вот она, эта машина. Вот так. Так. Вот она, разливуха кастровская. Так. Опаньки. И фильтрик. Фильтрик. Вот он. Сейчас, короче, мы сольем старое масло и будем заливать новое. Вот она, Castrol. Полусинтетика 1040. Вот такого цвета она. Новый, когда. Так, фильтр вот такой дешевый. Сейчас, где у нас вот лучший товар? РС, Россия. Так. Фильтр очистительный. Больше ничего. Самара. Салют фильтр. Короче, вот такой дешевый фильтр взял. Так, вот сливаю старое масло. Сейчас покажу реальный пробег машины. Не знаю только, делалась ли тут капиталка. Вот она, видите, чернячок. Так, по пробке, вот смотрите, можно определить, когда масло менялось, вовремя или нет, и качество самого масла. Вот видите, вот этот нагар. Масло горело или не вовремя менялось, производилась замена, или плохое масло было. Короче, сейчас пробочку мы все это почистим, установим, зальем Castrol 1040. Так, вот как приблизительно почистил. Следующая замена, посмотрим, что будет с пробочкой у нас. Вот смотрите, еще пробочку. Это тоже будет как наш датчик качества масла. Вот видите, циферки у него забитые вот эти вот, чуть-чуть есть, я еще протер. Перед этим было чуть похуже, короче. Сейчас хорошо отмою. Если будет вот такой вот нагар образовываться на циферках, на всем, то качество масла сами будете свое мнение писать в комментариях. Увидим, короче. Так, короче, не знаю, камера покажет, нет. Так, не так. Короче, вот так вот выглядит крышка. После замены масла следующий мы увидим результат. Так, снял фильтр. Тут стоял вот такой мановский, хороший фильтр. Вон то, я думаю, Финляндия. Короче, все равно будем его устанавливать. Так, беру, смазываю резиночку масла. Вот отработка. Вот здесь у меня. Вот оно масло. Вот так вот. Это обязательно, чтобы резиночка скользила
когда затягиваешь сам фильтр. И чтобы не докапывались, если масло сожрет там или еще что-то, не те технологии, там мало ли такие будут у нас. Может, представители того же Кастрола. Так, и вот засниму сам бугель, получается, распредвала. Вот видите его состояние, я его чистить не буду, получается. Мы посмотрим, отмывает ли это масло нагар. Еще вот такой вот эксперимент. Так, вот она, эта пробочка. Устанавливаю я ее. Ой, блин. Сейчас затяну. Так, масло. Вот оно. И останавливаем эту же пробочку. Сейчас покажу, какой уровень. Так, смотрите. Вот он, наш уровень масла. Но у нас пустой еще фильтр. Сейчас заведу машинку, тоже зафиксирую, сколько масла. Долью, также зафиксирую. По максимуму будем ориентироваться. И увидим. Так, сейчас будем заводить машинку. Смотрите, вот он, пробег данной машины. Здесь мы сейчас обнуляем. У нас здесь 63. Вот, по нулям, да? И вот пробег общий. Все, запомнили. Заводим. Сейчас смотрим, чтобы не было течи никакой. Вот тут меня интересует все снизу. Вроде никакой. Ну, машина еще не прогрета, конечно. Сейчас чуть-чуть поработать и дольем по уровню, по максимуму сделаем. И все. Так, дал маслу слиться в поддон. Так, сейчас мы посмотрим, сколько у нас забрал фильтр. Опаньки. Так, вот видите. Сейчас мы дольем чуть-чуть. Лил. Вот он. Опа. Видите, максимум, да? Все, запоминаем. Зашло, наверное, где-то 3,5 литра. Не знаю, вот была пятишка, на разлив брал 4 литра. Осталось где-то, наверное, пол-литра. Может, чуть-чуть больше, не знаю. Как бы так. Ну, на этом все. Будем ждать результатов конечных. Ну, кому понравилась эта тема на моем канале, поддержите меня лайком. Кто
Кто не подписан, подписывайтесь. Всем пока.